День 1566. Алекс на связи. Очень часто предлагают использовать телефон для управления системой умного дома. Конечно, это универсальное и удобное решение. Это может быть либо какое-то приложение, установленное на телефон от производителя. Например, есть такие приложения от Xiaomi, Tuya. И, соответственно, можно с помощью этих приложений управлять устройствами, настраивать сценарии, включать-выключать розетки и выключатели и разные реле, смотреть разные датчики. И, в принципе, это тоже достаточно удобно, но ограничение в том, что для каждого устройства, для каждой экосистемы нужно будет использовать свое приложение, которое обычно между собой, конечно, не дружит. Можно использовать какие-нибудь агрегаторы. Для этого можно использовать либо Яндекс, либо Apple, либо Google. Конечно, туда можно подключить разные устройства разных экосистем и пытаться что-то сделать. Ну, например, на мой взгляд, самые развитые, конечно, у Яндекса. Получается, что там можно и сценарий писать достаточно удобно, и в принципе, достаточно неплохо развивается сама экосистема. К тому же Яндекс и сам использует устройства, например, от Tuya. В основном это Wi-Fi устройства. Но недавно, в принципе, Яндекс выпустил колонку умную, Яндекс-станция 2, в которой уже есть и возможность подключать Zigbee устройства напрямую. В основном это устройство от Акара. Но тоже получается, что можно прямо внутри системы и приложений Яндекса делать сценарии уже с устройствами, не используя никакие другие сторонние приложения. У систем умного дома, например, таких как OpenHub или Home Assistant, у них тоже есть свои приложения. Например, у меня развернуты обе эти системы на сервере умного дома, то я могу и подключаться и к одной, и к другой, используя их приложение. Можно было пробросить в экосистему умного дома Яндекса, но сама интеграция, которая была для этого сделана, она уже некоторое время не поддерживается, и мне пришлось сделать альтернативно свою интеграцию, примерно с такой же логикой. То есть туда в основном прокидываются простейшие устройства, это выключатели и розетки, и разные лампочки, которые работают как свет. Но, например, я также сделал еще дополнительно разные типы устройств, которые позволяют делать система умного дома Яндекса. Там достаточно много разных устройств, и поскольку я знаю, что у меня могут какие устройства делать, какие у них есть параметры и датчики, то я, конечно, сразу и это тоже пробрасываю и сделал специальные классы, которые описывают эти устройства. Например, если это лампочка, она может не просто включаться и выключаться, а также управлять разными вариантами яркости, режимами и другими. Само приложение OpenHub позволяет работать еще удаленно, то есть у них есть бесплатный сервер, через который можно заходить и смотреть, по сути, тот же интерфейс, и все, что локально доступно и через приложение, также доступно и через интернет. У Home Assistant, например, там есть тоже облако, но оно за деньги платное. Есть еще некоторые универсальные приложения для телефона. Это, например, который позволяет делать некоторый вариант дашборда для управления. Например, это может быть через протокол MQTT. Можно настроить приложение, чтобы оно обращалось к этому серверу и получало одно значение, и дальше эти значения представляло в виде визуальных объектов. Например, если приходит значение 1 или 0, или включено-выключено, то можно обработать, чтобы это представлялось в приложении как выключатель, и можно было его переключать. Если это приложение просто присылает какое-то значение параметра, то можно его тоже отображать в таком дашборде. Но они, конечно, достаточно неудобные. Это соответственно, нужно датчики или устройство настраивать отдельно. И я попробовал, мне, в принципе, не понравилась эта тема.
И еще есть проблема, что если я, допустим, хочу использовать удаленное подключение, то нужно использовать какой-то внешний брокер MQTT. Например, есть такие сайты отдельно, но на них тоже есть ограничения. Это либо по скорости запросов, например, сколько запросов может проходить в секунду, что иногда недостаточно. Например, у меня умный дом шлет очень много запросов в секунду. И очень быстро этот сервер, конечно, начнет отклонять сообщения. Поэтому можно только через него передавать точно самые нужные команды. И таким образом, конечно, можно сделать такую настройку. Сам сервер, он периодически тоже бывает по какой-то причине недоступен. Может быть, это связано из-за того, что сервера не в России и тоже некачественно проходит сигнал, или интернет может быть недостаточно хорош, и это не очень удобно. Есть еще такой сайт if.ttt. Это сайт позволяет настраивать правила, если что-то, то сделать то-то. Такой сайт, он, конечно, в принципе интересен, и там довольно неплохо можно делать всякие интеграции, можно с помощью веб-хуков запрашивать подключение к внешним сайтам, но у них в бесплатной версии там сейчас сделали ограничение только 3 соединения. Можно, конечно, с помощью параметров как-то попытаться это обойти. Я делал такие настройки, но по большому счету в этом смысла большого никакого нет. И этот интерфейс, он не настолько удобен, чтобы его использовать постоянно. Он больше использовался, вначале я его пробовал для интеграции с системами умного дома, если мне нужно было через интернет отправлять какие-то команды или получать какие-то значения. Также я настроил себе подключение к умному дому через Telegram. Это, наверное, самый удобный способ. Конечно, там нужно прописывать специально визуализацию всех команд. То есть, если мне нужно включение или выключение устройства, то я должен, соответственно, сделать специальную кнопку, описать ее в скриптах, которая будет показывать мне и давать такую возможность. Или какой-то датчик, например, который мне тоже будет показывать какое-то значение. Ну, например, у меня также в Telegram передается, я могу запросить, допустим, изображение с камеры, и мне присылается соответствующая картинка. Например, есть у Яндекса тоже такая возможность настроить бот через Telegram. Это, в принципе, очень интересная функция, она не так давно появилась. Она позволяет просто написать текст в Telegram, который фактически будет обработан на определенной колонке, потому что там привязывается нужная колонка. И можно спрашивать какую-то информацию у Яндекса, и, соответственно, будет приходить в Telegram ответ о, допустим, значении датчиков или какая-то другая информация. Ну и в основном для удаленного доступа и управления умным домом с телефона я использую Яндекс умный дом. Конечно, есть некоторые ограничения, там можно и голосом управлять, что, в принципе, достаточно удобно, но, например, при этом, поскольку нет привязки телефона к комнате, то нужно каждый раз говорить, в какой комнате нужно произвести какое действие. Например, если эта колонка используется, то у нее идет привязка, и она это понимает автоматически. Поэтому может оказаться так, что, например, запросив включить свет, я включу свет просто во всех комнатах. Ну и общая проблема, наверное, всех этих экосистем в том, что очень сложно сделать многопользовательский доступ. Сейчас, конечно, делают разные варианты настроек, которые позволяют, допустим, с разных аккаунтов, с разных телефонов подключаться к одной экосистеме. Но в целом это все только сейчас на уровне экспериментов и практически невозможно полноценно использовать. Например, если использовать голосовое управление, то с колонкой, например, некоторые колонки могут определять, кто говорит и кто пользователь. Ну, например, у Яндекса даже есть возможность настройки конкретного одного голоса как основного, а остальные дополнительные. Но реально, например, в систему умного дома этот параметр никак не передается, и нельзя сделать никакой сценарий на основе этой информации. Ну и, например, также на iPad'ах у меня настроен Apple HomeKit, но в целом мне он, в принципе, не нравится. Очень много, конечно, его рекламируют и хвалят, но я не увидел в нем никакого удобного интерфейса. Может быть, он в чем-то и поудобнее, чем, допустим, интерфейс Яндекса,
но по большому счету Яндекс он более привычен для меня, потому что, например, он больше похож на интерфейс OpenHub или даже того же Home Assistant.